15.00 в Украине. Вы смотрите новости на БТБ. Здравствуйте. Сила АТО придерживается перемирия, согласно минским договоренностям боевики же продолжают обстреливать позиции украинских военных и населенные пункты. В результате за минувшие сутки погиб один военнослужащий, восемь ранены. Есть жертвы и среди мирного населения. Боевики продолжают огневые атаки на Донецкий аэропорт и перед месте Мариуполя. Наиболее сложная ситуация вблизи Дебальцева, Донецкой области. Об этом сообщили в пресс-центре АТО. Боевики продолжают, завдавать... Боевики продолжают приносить бедствия жителям Донбасса и уничтожать инфраструктуру региона. Так, в результате минометного обстрела населенного пункта «Счастье» разрушением подверглась местная больница, а также несколько гражданских сооружений. Погибла одна женщина и ранены 16 местных жителей. Из них трое в тяжелом состоянии. Из них трое в тяжелом состоянии. Ночь в Донецке прошла спокойно. Однако уже с утра в городе слышны артиллерийские залпы из тяжелых орудия, сообщают в местном горсовете. Тем не менее, коммунальщики устранят перебои с водоснабжением в некоторых районах. Накануне не смог запуститься южный водопроводный узел. А Петровский и Кировский набрали недостаточное количество воды. Поэтому в районах ее подавали всего лишь час. Мы лежали в спальне, смотрели телевизор где-то без 15-11. Вечера 22.45, 22, да, услышали взрыв. Попытались выбежать, не получилось, потому что взрывной волной захлопнула дверь. Мы упали на пол. Когда прекратился обстрел, мы выскочили, увидели, что у соседей горит крыша. Так как воду дают по часам, в 10 часов вечера уже воды не было. Мы кинули в водоеме у нас, ну, водоем, кинули туда насос и пытались тушить крышу, пока приедут пожарные, ну, как-то помочь соседям. Продолжает работу группа совместного центра по контролю и координации вопросов прекращения огня на Донбассе. Об этом сообщил заместитель и руководитель инфоцентра СНБО Владимир Полевой. В ее состав входят представители украинских вооруженных сил, мониторинговая группа ОБСЕ, а также российские военные, которые сейчас проводят переговоры с боевиками в Донецке. Российские представники начали с заступником главнокомандующего Российские представители во главе с заместителем главнокомандующего сухопутными войсками Российской Федерации генерал-лейтенантом Ленцовым Александром Ивановичем сейчас находятся в Донецке. До часа ночи там проходила встреча россиян с представителями незаконных вооруженных формирований относительно установления режима тишины. На данный момент российские представители не вернулись. Результатов этой встречи мы не имеем. На Луганщине от газоснабжения частично отключены более 172 тысяч абонентов. Об этом сообщает в СНБО. Все эти объекты находятся в критическом состоянии и требуют обследования. Газа нет в 39 населенных пунктах. Частично без голубого топлива 24, сообщил заместитель руководителя инфоцентра СНБО Владимир Полевой. Вода в Луганске подается почти во все районы. По графику без водоснабжения остаются несколько районов и улиц. Из-за повреждения насосной станции не подается вода в Ровеньки, Свердловский, Червоно, Партизанск. Приостановка социальных выплат в контролируемой террористами части Луганской области вызывает социальную напряженность среди местного населения. В Луганске значительно ухудшилась санитарно-эпидемиологическая обстановка среди детей, что связано с отсутствием необходимых лекарств и недостатком медицинского персонала, в первую очередь педиатров. Нацгвардия получила 10 танков Т-64, которые по контракту должны были отправиться в Конго. Об этом сообщил командующий Нацгвардии Степан Полторак. Технику модернизировали на заводе имени Малышева. После завершения обучения экипажа танки направят в зону АТО. По словам Степана Полторака, продолжается подготовка личного состава Нацгвардии и техники к зиме. На сегодняшний день и бойцы, и машины готовы к работе в зимних условиях на 98%. Новую технику в зоне АТО получат и пограничники. В ночь на субботу из столичной воинской части Госпогранслужбы на восточный рубеж страны выехали 6 БТР, 8 КРАЗов и 3 микроавтобуса. Колонна также везет пограничникам зимнюю экипировку. БТРы прошли капитальный ремонт на Николаевском бронетанковом заводе. Сейчас там модернизируют новую партию техники. Всего для Госпогранслужбы отремонтировано 20 БТРов и 50 КРАЗов. Уже через несколько дней на границу в зону АТО то отправится очередная колонна машин. Российские военные продолжают активную разведку на украинской границе. Об этом сообщают в госпогранслужбе Украины. К сбору информации о позициях сила то террористы привлекают местных жителей. Тем временем СБУ совместно с МВД задержала оборотня в погонах. Майор милиции из Донецкой области был одним из руководителей диверсионной группы банформирования Восток. Основную его часть задержали 21 сентября. Группа планировала провести теракты в Мариуполе и прилегающих районах. Майор Оборотень занимался организацией нападения на городское управление МВД. Не помогал диверсантам беспрепятственно попадать в Мариуполь. У задержанного изъято оружие и боеприпасы. Центральная избирательная комиссия завершила регистрацию народных депутатов на парламентские выборы. В них примут участие 29 политических партий. ЦИК уже провела жеребьевку и определила номера партий для размещения их названий в избирательном бюллетене. Напомним, внеочередные выборы Верховную Раду Украины состоятся 26 октября. Украина заняла третье место в рейтинге свободы медиа среди стран восточного партнерства. Представители стран-участников собрались за круглым столом, чтобы обсудить рейтинг и рассказать об удачах и поражениях на пути к демократизации средств массовой информации. Первое место в рейтинговом списке заняла Грузия. Стать лидером стране помогла европейская интеграция, считает посол Грузии в Украине Михаил Уклеба. Важными были реформы, а именно принятие закона о демократизации масс-медиа. По его словам, в правильном направлении двигается и Украина. Чем масс-медиа будет более свободнее, тем успешнее будет страна. Это одна из составляющих успешности нашей страны. Потому что в мире очень большая конкурентоспособность, понимаете. И, конечно, для того, чтобы вы победили в этой конкурентной борьбе, не соревновательно в плане масс а просто в конкурентной борьбе, потому что в конкурентной борьбе быть привлекательным. Потому что, когда вы привлекательны, тогда к вам приходят инвестиции, тогда у вас развивается туризм и так далее. В развитии демократических институтов в Молдове важную роль сыграло соглашение об ассоциации с Евросоюзом, отмечает посол Республики Молдова в нашей стране и он Стевил. По его словам, в этом документе прописано, к чему стремиться, что значительно упрощает работу правительства. Конечно, у нас можете наблюдать и сами проверить, насколько улучшилось законодательство в Молдавии в части обеспечения свободы печати, прессы, насколько доступна доступен доступ. Обеспечен доступ, свободный доступ не только журналистов, но всех тех граждан, которые интересуются информацией. Рейтинг Украины составители объяснили тем, что сейчас журналисты часто подвергаются насилию. Это связано с военным конфликтом на Донбассе, считают специалисты. А Украину в скором времени ждут позитивные реформы в масс-медиа. У нас ждут очень большие реформы. Которые прошли и наши соседи, это и переход на обще... нормальный переход на общественное вещание, это переход на цифровое вещание, это обеспечение прозрачности медиа собственности. Когда это это будет успешно реализовано, тогда или в какой мере это будет реализовано. Таким образом будет изменяться и положение Украины в этом рейтинге, и в, со... Получаться состояние свободы медиа, потому что эти все системные моменты очень э, сильно влияют. На последних местах расположились Армения, Азербайджан и Белоруссия. По словам представителей этих стран проблемой в масс-медиа является информационная война с Россией и небольшое количество независимых СМИ, или же вообще их отсутствие. Преобладает и количество государственных СМИ, и полный контроль за телерадиовещанием. Ни одного независимого телерадиоканала в стране просто нет. Их функции выполняют те СМИ, которые которые работают из-за рубежа. По мнению специалистов, решить этот вопрос поможет не только принятие законопроекта о демократизации СМИ, но и запрет на трансляцию российских каналов, которые ведут негативную пропаганду. Вероника Сектым, Владимир Савчук, БТБ. Россия запрещает иностранцам владеть средствами массовой информации на ее территории. За соответствующий законопроект проголосовали депутаты Госдумы. Документ запрещает гражданам других государств иметь собственности более 20% любого российского СМИ. В соответствии с процедурой теперь законопроект должны рассмотреть в Совете Федерации. Как российские власти поступят с масс-медиа, которые принадлежат иностранным акционерам, пока не ясно. Но в Европе пройдет еще один референдум о независимости. Подобный опрос пройдет 9 ноября в Каталонии. Соответствующий указ подписал глава автономной испанской области Артур Мас. Напомню, что 20 сентября парламент автономии принял закон о проведении референдума, который здесь называют консультацией. Правда, свое слово еще должен сказать Конституционный суд страны. Последние опросы общественного мнения показали, что более половины жителей Каталонии выступают за то, чтобы она стала полноценной ценным государством. 18 сентября референдум о независимости прошел в Шотландии. На нем было решено остаться в составе Великобритании. Ну а далее на БТБ Украинские мировые индексы и цены на энергоносители. Оставайтесь с нами, хороших выходных и до встречи.